Я не знаю, вважаю, що грали на рівних, В принципі, у вас хороша команда. Ми старалися настраювалися на цю гру, Нам треба вигравати зараз кожну ігру. Ігра гра, Забій трогачковий я тут. Я думаю, що ми виграли, так промазали. Выиграли. Ну, я думаю, зрелищная игра. Зрителям такая нравится. Много очков. К... обе команды, считаю, сегодня очень хорошо играли в нападении. что нельзя сказать про защиту. Если такой результат, в принципе, доминиров... доминировал в нападении. Ну, как говорится, такая поговорка, что везет сильнейшим. Ну, вот и так получилось сегодня. Что не хватило? Ну, забей два штрафных мяча, и все. И то, что Дани говорил у нас, все в, второй половине все свободные трюльники, которые, в принципе, били четвертые номера, были свободные, но надо что-то забить тоже. Хотя бы результат очень большой. выигранная игра, самое положительное впечатление. Ну как, прежде всего, поздравляю команду игроков, болельщиков, всех нас с тяжелой победой. Для нас она очень важна, каждая очко сейчас на вес золота. Значит, что по игре, начали игру немножко сонные были, не было концентрации наверное, в защите, в нападении какие-то моменты. Ну, прежде всего, в защите не совсем все получалось, что задумали против маленького Мая. Потом немножко мы подкорректировали после, первого, после первой половины. Ну, в конце удача была на нашей стороне, забили тяжелый бросок, выиграли победа из победа. Будем работать, нельзя, нельзя терять очки сейчас ни в коем случае никаких игр, тем более в домашних. Николаев нам показал во втором круге, что они могут играть хороший баскетбол. И сегодня в принципе пол игры ну, большая часть игры показывали достойный баскетбол. так. спасибо. А, спасибо. ну наверное всем понравился последний бросок да, последняя атака наша но до этого мы сами себе создали проблемы доведя игру до такой нервной концовки столо немало усилий достучаться до ребят, чтобы они переломили ход игры, что нам удалось во второй половине, в принципе. Но я скажу, что команда Николаева непростая, они все понимают. Сейчас им надо попасть в восьмерку, хотят цепляться. Нам надо эти очки, чтобы как можно выше стоять в положении турнира на таблице. Поэтому простых игр не будет. И здесь еще работать нужно в плане психологии, в плане химии команды, чтобы они понимали, что не до всех доходит это. Поэтому сами себе создали трудности, сами вышли из них. У него, не него проблема с локтем, он еще полторы недели назад получил микротравму и дискомфорт чувствует. Натяжка грипп у него заболел все. Спасибо вам.